Снимай видео, снимай. Я снимаю. О, какой костер! Искорка, ёпта. Пипец. Женя, уйди, не трогай. Жень, не трогай. Это было жестоко. Ты бы видел, что на камере сейчас произошло. Иди сюда, смотри. У меня тепловая камера. Ага. Точнее, лазерная. Да все харе. Черный дым. Черный дым, черное телогрейки. Уменьши. Юр, зачем так снимать? Юр, меньше. Это не твой телефон, отстань. Хорошо. Вау. Господи. У меня что, проблемы есть? Да, у меня есть проблемы. Гиги. Юра! Че? Смотри на шланг. Ёпт. Точняк, это из шланга. Жесть. Это тоже, чем мы занимаемся на каникулах. Ёпт. Он едкий, не подходи к нему. Он уже расплавился почти. А, капец, как он расплавился. Жесть, да? Юра, что творишь? Ёпки-мопки. А, жесть. Как мы это тушить будем? Я понял, как мне это будет. Надо водички побольше попить. У тебя есть деньги, кстати? Посмотри, что из шланга. О, жесть. Пипец. Охренеть. Попробуй закрыть. Да. Сейчас, подожди. Кстати, ты в курсе, что он едкий? Вот этот дым. Все, отходи. Пипец. Сейчас с другого конца пойдет. Ну, плохо закрылся сейчас. Блять. Короче. Ты дурак, тогда в костер вообще это запни. Не надо! Все. Идиот. Мою тоже в костер. Кидай. И с другого конца тоже идет. Да, Женя, отойди, это едкий дым. Я закрываю. Ты, блин, надышишься, и у тебя будет голова кружиться. Я не дышу. По-любому. Кстати, да, так тоже можно сделать. Ёпта. Пипец. Жесть. Просто капец какой-то. Да, вообще. Пизда. О, гол. Женя, отойди, там костер. Ёпта. Охренеть, он его напополам просто. Да? Да. Точняк, вон. Охренеть. Блин, надо тогда вот... Зрители этого не увидят. Уйди с картонки. На, бутылку, сука. Да ты дурак. Сейчас еще более едкий будет выделяться. Капец. Да. А я думаю, что у нас ни хрена не получится. Да. У нас просто недавно дождь прошел. Пиздец просто. Юр, отойди. Пипец из него искр, конечно. Это от шланга твой. Да я знаю. Ну, Чё? закрываем его. Бабушка. Может, потушим его? Давай. Нет,